Так, друзья, я перешел на пол, перенес свою видеокамеру. И в продолжение сейчас перейдем, маленький сделаю обзор о обогревателе. Вот такой красивый обогреватель. Тоненький, смотрите, очень тоненький. Керамический обогреватель. Вот я вам покажу. 60 на 60 его характеристики. Он 475 Вт. Это не киловатт. В одном киловатте, как мы знаем, 1000 Вт. А здесь всего лишь 475 Вт. Больше, чем, чуть меньше, чем половины, да, киловатта. Ну, 500 Вт это полкиловатта. А здесь чуть меньше потребление. Итак, смотрите. Характеристики. Обогревать 475 Вт. Обогреваемая площадь, если утеплено помещение, до 12 пусть квадратов, но реально 8-10 квадратов. Если в теплых странах использовать, например, на Кипре или же Турции, или же вот Болгария есть, используют друзья наши, то можно сказать характеристики использования помещения, обогрев помещения до 14 квадратных метров. Будет достаточно, я думаю. Очень удобен тем, что он не сжигает кислород, не сушит воздух, хотя, очень, как можно сказать, не сушит, а обогревает хорошо, и за счет, благодаря своей панели, вот керамическая панель, она, можно сказать, выделяет инфракрасное тепло, и благодаря ей, если включен обогреватель и он выключили, например, то в течение получаса идет остывание, и также издает тепло обогреватель в течение получаса, представьте себе. То есть экономия тоже в этом. Передняя часть панели 79 градусов, до 80. Задняя часть металлическая, здесь корпус металлический, здесь уже 90 градусов, до 90 градусов. И вы вешаете вот здесь крепление, видите, 6-7 сантиметров идет от самой задней панели. И вывешивается на стеночку от пола 20, 25, 30 сантиметров желательно, чтобы не на пол прям, не к полу касалось. Почему так? Потому что конвекция, за счет конвекции подходит внизу холодное тепло, сзади 90 градусов у нас, и выходит сверху уже горячее тепло, понимаете? И оно так за счет потока вниз заходит холодный воздух, выходит горячий, и вот так конвекция происходит. И благодаря вот этим обогревателям можно обогреть площадь. У нас разного типа есть обогреватели. От 0 до 7 квадратных метров это 390 Вт, 475 Вт, вот как вот этот. Потом идет 700 ваттный, он уже от 12 до 18 квадратных метров. И от 18 до 24 это уже 950 Вт, почти киловаттный. Он и размеры 60 на 60, это 390, 475, потом 700, он 90 на 60 размеры, и 950 Вт, 1,20 м на 60. Также у нас есть разные изображения, как видите, вот здесь очень красивое изображение у моря. На берегу моря стоит такой бунгало или домик, или ресторан, можно сказать, все отдыхают. Красивое изображение, до 300 видов изображений. Также можете сами свое изображение выслать нам, и только надо, чтобы было размер изображения 3000 на 3000 пикселей. Высылайте, и мы вам печатаем, наносим на панель ваше изображение, которое вы хотите. Ну и давайте мы посмотрим сзади. Смотрите,
Смотрите, сзади, чтобы вы видели характеристики этого обогревателя, здесь у нас идет 470 Вт. Сейчас я положу так, панельку и вам покажу, чтобы вы удостоверились. Вот. 475 Вт. Камин. Вот, EasyHeat. Модель, все, 220. 50 на 60 Гц, 475 Вт. Потребление. Вот так. И давайте сейчас мы вместе протестируем этот обогреватель и проверим, как же он работает. Я забыл сказать, что у нас здесь есть включение, тоже смотрите. Включатель такой. Он очень удобен. А здесь есть у нас тоже вместо этого блока клеммная колодка здесь и выключатель. А есть у нас терморегуляторами. Прямо здесь висит он чуть по-другому, вот так. И сбоку вы можете настраивать, управлять. Управляемый терморегулятор цифровой. Также у нас есть еще вот такие терморегуляторы, друзья. Вот терморегулятор, который мы вместе с вот такими обогревателями, если человек... Да, ну, есть разные, есть встраиваемые, которые встраиваются как на месте выключателя и так далее. А есть вот такие выносные терморегуляторы. Есть встраиваемые и есть, которые ставятся вместо выключателя, проводится, если ремонт еще не сделан, делается ремонт, просто провода, шнуры соединяются и выводятся прям на место, где вы хотите поставить возле выключателя терморегулятор. Вот такой терморегулятор. Давайте мы сейчас вставим и проверим прибор в наше оборудование и посмотрим потребление. Вот так. Вот сейчас я включил. Сейчас идет у нас потребление, разогрев, плюс-минус 5%. Ну, сейчас вот видите, полкиловатта показывает, хотя идет разогревчик. Я думаю, что максимальное сейчас идет потребление. Вот сейчас видите, падает по чуть-чуть. Ну, заявлено в технической характеристике плюс-минус 5% он потребляет. То есть 475, если где-то оно так и есть. Ну, этот, видите, 500, полкиловатта потребления. Мы видим, что надо сбить температуру, потому что 8 минут уже в розеточку вставлен вот этот приборчик измерительный. И 8 минут мы записываем видео. И мы видим, что вот 500, да? 501. Вот так вот измеряет. Хотя идет разогревчик, я думаю, что когда он чуть нагреется, будет меньше потребления. Хотя здесь без терморегулятора оно будет, я думаю, полкиловатта. Вот так сделано, значит, чуть больше потребления. Значит, будет лучше греть, если больше потребления. Так что вот так, друзья, есть то, что есть. Смотрите наши видео. Чуть я вам рассказал о нашем обогревателе, чуть рассказал об этом приборе. И можно чуть будет рассказать об этом терморегуляторе выносном. Ну, я думаю, что в следующем видео я вам расскажу именно о нем. Итак, всего хорошего. Рады были видеть. Благодарны вам, что вы смотрите наши видео и пользуйтесь нашими обогревателями. Всего хорошего. До свидания.